А теперь песня, которая показывает наше отношение к властям. Единственная политическая песня. Извиняемся за много матов. Регги, да так и вы надо! Меня! Регги! Ну, на самом деле, я не знаю, как на самом деле, потому что черт узнает. Действительно, отношение двоякое. Если бы меня спросили, я бы, наверное, ответил вот так. Я не люблю группу Pussy Riot, и я мало знаком с их творчеством. Но еще больше... Хватит оправдываться! Но еще больше я не люблю Владимира Владимировича Путина. Вот. И, наверное, поэтому я здесь. И, на мой взгляд, это неправильно, когда люди, совершив какой-то, может быть, неблаговидный, непристойный, неподобающий поступок, несут ответственность, собственно говоря, не за свой поступок, а потому что хочет человек по фамилии Путин. Ну, что еще говорить? Ебутся так, ебутся сяк, ебутся жопой об косяк, ебутся в попу или рот, ебутся задом наперед, ебутся дивы и мартышки, ебутся даже кошки-мышки, ебутся в ночь, ебутся в день, ебутся все, кому не лень. Кто же ебет всех нас по жизни? О, кто же ебет всех нас? О, кто же ебет всех нас по жизни? Кремлевский бидон. И хоть ты ахай, тут хоть охай, лишь одному на свете похуй. И до пизды, и до усрачки, проблемы наши и болячки. Он, сука, клал на всех с прибором кремлевским, сидя за забором. И как от этой ёбли братцы, совсем бы нам не обосраться. Тоже ебет всех нас по жизни. Тоже ебет всех нас. Воронья с Димой. Тоже ебет всех нас по жизни. Какой-то пидо. Вот, собственно, такой панк-молебен мы и хотели совершить вместе с вами. Спасибо. Группа «Потерянное пиво».